Ха, вот он мой красавчик. Красавчик. Если вы знали, как он мне нравится. Реально четкий. Мотик. <модит> да. Пойдет. Вью КПС. Подвернулась случаем, короче. Потому что на Ижевской просто ездить невозможно. Она так настолько деревянная. Даже пружину пробовал растягивать. Точно ничего не получается. Но это вилка, конечно, прелесть. Шток я не нашел. Вилка была без штока. Шток я взял с заднего колеса. Набил туда втулку, короче, с трубы то есть эта часть получилась толще это тоньше втулочки чик-чик закрутил все четко ровненько стоит колесо пыльничек раз пыльник был порванный один поэтому пришлось оба укоротить ну как бы деньги деньгами это одно взял поехал купил в магазин короче поставил новое красиво четко все это одно а вот своими руками что-то придумать сделать для этого старого дерьма вот даже например это крыло блин ну оно бомба смотрится та же труба которая на нем была это троечное крыло или четверочное четверочное вышло наверх приварилось две трубочки эти трубочки пошли сюда через шпильку соединил поставил болтами обрезал брызговичок прикрутил четко смотрится ну, по крайней мере мне нравится не знаю как вам да на кирпиче он не стоит к... от кирпича он еще рука становится то есть бля... сколько 30 сантиметров кирпич, рука 40 сантиметров. У него просвет. И не сильно он так и задрот. Задрот, чем втулки на вилку. Вилка была запорота, короче, резьбы не было. То есть был кто-то тут варил одну, вторую проставку, там, короче, что-то делал, ставил. Все, короче, я обрезал. Нарезал только резьбу вытащил втулки. Мотор я поднял тоже на 10 сантиметров, так как на планете этого не сделаешь, а на Юпитере это реально, потому что на планете не дает горшок. А здесь горшок я подогнал под самый бак, вырезал в раме десятку и перенес крепление мотора вот где оно было и вот где оно стало амортизатор сместил назад получился рычаг стало мягче намного аккумулятор засунули сюда в эту дырочку маленькую получилось как раз место для него фильтр сделали с консервной банки Засунули туда поролон, с обильно смочил маслом. Периодически вытаскиваю. Промываю в бензине опять. Смачиваю маслом. Покрышку нашли. Да, поверить, не поверить. Почему бы нет? Нашли нам на автосервисе. Короче, нашли покрышку. Такая вроде еще не хорошая, неплохая. еще можно поездить труба с мопеда сузука две трубы ну очень неудобно очень они мешают короче длинные тем более когда цепляются а здесь мне ничего не мешает теперь я сколько ездил сколько искал где бы зацепиться но не зацепится нигде сделали сиденье с крылом бля, четко смотрится. Я как сел, как проходился, как сижу. Просто... Охуенно. Охуенно. Ну такой. Неплохой. Да, еще мотор когда поднялся. цепь, проблема-то в цепи, она ж начала жрать раму, понимаете, очень большой угол наклона пошел на цепь. Ну это мы поставили ролик, и ролик нам ну, все сыграл, крутит цепь и крутит себя. Так что вот так. Тормоза. Я же все ж убрал. То есть ничего ж не получится. Как бы он задрался. На лапку тяга не придет никак. Спас меня. Обычный. Девяточный тросик сцепления. Обрезал шайбу. Закрепил его типа хомутом там прицепил на гайку засунул его он, он вообще подходит четко то есть натяжитель вся фигня засунул его в гитару в кольцо и все хотя я думал думал как их сделать что с ними сотворить поставил подножки ну подножки это вообще самое крутое в этом мотоцикле посмотрите как они смотрятся ага. жесть ваша нога никогда не слетит с него мне подножки круто смотрятся ну я думаю может быть завтра рассеется погодка поедем прокатимся проверим подножки там пацаны собирались может, тяжелый с нами пойдет. Посмотрим. Но планета будет точно. С планетой мы будем ездить на перегонке. Ну что, если вам понравилось, смотрите, пишите, подписывайтесь, ставьте лайки. Будем кататься, будем что-нибудь выдумывать. У меня там еще есть кое-что. Я потом покажу. Все, всем пока.